Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Стучит. Вы начнете самореализовываться, воплотите в жизнь какую-то идею или план, и очень быстро добьетесь большого результата. Для большинства ожидаете в этот период мужчину целеустремленного, гордого и страстного, очень властный, хитроватый, своего добивается любыми путями, в какой-то степени манипулятор, но при этом выполняет свои обещания, гремит. Неожиданностью для вас станет перспектива огромных возможностей. Для кого-то это путешествие, приезд за границу, для кого-то новые знакомства, а для некоторых все просто, примирение с человеком, с которым у вас был конфликт. На порог ступает. Что-то новое войдет в вашу жизнь. У некоторых будет какое-то веселье, ощущение легкости, а у кого-то рождение ребенка. И дверь открывает новые перспективы, приятное предложение или событие. Кто-то пойдет на первое свидание, а кто-то получит приятные известия. А некоторые пойдут учиться и развивать свое творчество.